подписчики. Сегодня я буду играть в игру 99 ночей в лесу. Я уже немножко поиграл и решил, что я буду снимать видео. Но это видео будет вроде бы разделено на части. Поэтому, нет, здесь будет только по несколько частей. Пока что, ребята, собираю еду, потому что когда я играл с этим мальчиком, то он умер. Я буду собирать еду для следующей ночи. Я выжил уже 14 дней. Я хотел бы выжить где-то, 100 дней. Это будет мой рекорд по выживанию игры 99 ночей. Сделаем так. Я не буду, ребят, бегать, потому что, если я буду бегать, то я умру. Вот второй. А пока что я время добуду. Я буду все делать вместе. Сначала еду, потом деревья, потому что мне надо хороший костер и много еды, чтобы я выжил 100 дней тут. Вот и поэтому я буду собирать еду, чтобы выжить. Морковка и морковка. О, надо. Ой-ой. Так, нужно немного подождать. Я буду спасать малышей, а уже когда спасу всех малышей, я пойду за вот этим монстриком. И убью его. Или прогоню его на своей базе. Или не знаю, что я с ним сделаю. Короче, я уже спас тут двое малышей, куда играл. Они тут ходят, разбиваются. А я просто вот так беру еду и убегаю. О, потушили дерево рядом. Я думаю, вы уже играли в игру 99 ночей. Я вроде бы увидел все ролики и видел то, что там нет 99 ночей, где снимать. Поэтому сегодня я буду снимать. Я уже выжил 14. Я выжил 14 дней. Короче, я лучше ночью буду собирать еду, а уже утром буду писать малышей. Я уже, ребят, пытался восстановить одного, мальчика, про который я говорил. Ничего страшного, потому что я почти себе деревья. Не мои, которые, а вот эти. Уже. Я не знаю, что вы играли в игру 99 ночей, но вам лучше стоит. Мне нравится эта игра, и я решил, что если, например, я уже не буду стоять, это да.
Я буду бегать под эту ночь. Хотя не, ой, не ночь, а правую. Лучше я буду собирать еду. Ой-ой-ой. Нет, я лучше буду бегать так и собирать, попытаюсь еду. В этой морковки. Ну... О нет, сейчас вот ударит. Я буду бегать, чтобы меня никто не убил, и чтобы меня молния не ударила. А то это будет плохо. О, наконец-то. Если что, теперь они поускоряют. Вот даже вам готов показать, что тут сверху электричество, а теперь типа ускоряют. Вот, наконец. Ой-ой. Мне нужно собирать дерево. А кто тут растут? Ой, походу ко мне идут культисты. Ну, я их победил. Или далее слышит. Культист. Что шестью? Буду уворачиваться. А ты что? Ко мне культист. И буду их вот этого, который сначала спестиком, чтобы он я не прибил, я мог потом остальных убить. Мне нужно бежать. Начну еще. Короче, ребят, сейчас спасу первого малыша. Давайте. Короче, ребята, я спас первого малыша. Он у меня просоется. Я себе много еды упал. Короче, ребята, настало утро. У меня оттуда было дерево, потому что мой костер потух. Если что, я нашел вот такой мешок. Для 15 предметов. Ребят, я с помощью этого мешка разбил костер. Короче, когда спашу уже 2 малыша, я вернусь. Короче, ребята, я проиграл. Если вы заберете 1 подписчик на моем канале, я с ним продолжаю. С вами был Максим. Всем пока.